Всем привет! Вы на канале Простой Парень. Обычно в своих роликах я показываю, как мы работаем в теплицах на огороде, как мы продаем наш товар на рынке. В общем, так сказать, свою работу. А этот ролик будет необычным, потому что я хочу показать, как мы делаем ремонт в нашей спальне. И это еще одна серия из моей простой и веселой жизни. Так что садитесь поудобнее, заваривайте чашечку чая или чашечку кофе, ставьте лайки, и мы поехали! Дорогие зрители, как видите, мы находимся сейчас в одной из моих теплиц неотапливаемых, в которой растет салат. Этот салат мы выращивали для того, чтобы продать на Новый год и порадовать своих покупателей свежей зеленью. Но, как видите, погода внесла свои коррективы, и тот салат, который был на тепличном комплексе, он подмерз и не очень презентабельно выглядит. Поэтому мы решили срезать тот салат, который предназначался на Новый год, который был накрыт. Вот там он есть еще, накрыт салатик. Так что мы решили вырезать. Сейчас я вам покажу, какого он качества. Он небольшой, но он, в принципе, очень хороший. Главное, что свежий. Смотрите. Конечно же, он не дорос до тех размеров, которые нам бы хотелось, но мы и этому рады, потому что могло бы и все остальное замерзнуть. Я думаю, у вас такая же погода. У нас перед этим были на той неделе минуса, а на этой неделе до плюс 7 градусов тепла. Просто весна какая-то наступила. Везде летают мошки. Даже я видел, муравьи бегают. Представляете? Вот так вот потеплело. Вчера и сегодня у нас было солнышко. С утра выходило. Буду работать. Приготовил вот ящик для салата. И немножко поговорим. Вот так вот я режу с корешками. Так вот, о чем я хотел поговорить. А вы знаете, что на нашем канале нас уже более 10 тысяч подписчиков. За что вам огромная благодарность от меня, от Иночки. Хочу спасибо сказать тем зрителям, которые с самого начала. Спасибо за то, что вы поддерживаете меня, пишите комментарии, ставите лайки. Это очень помогает продвижению канала, и у меня есть стимул для того, чтобы снимать данные ролики. Потому что если бы никто это не смотрел, я бы и не снимал, наверное. Также хочу поблагодарить новых зрителей, которые подписались недавно, которые еще не в курсе всех событий, но смотрят, задают очень много вопросов, за что вам тоже отдельное спасибо. И добро пожаловать в нашу дружную семью, в наш дружный коллектив. А почему я говорю в нашу дружную семью? Потому что я всех пускаю в свой дом, как бы показываю, что у меня делается в теплицах. В общем, показываю свою жизнь. И я считаю, что вы как бы часть моей семьи уже. Я вот вчера работал, и знаете, что подумал? Вот если бы у меня была такая возможность собрать всех своих подписчиков на какой-нибудь большой поляне, и мы бы пожарили шашлыка, там вкусно покушали. Но это, наверное, только мои мечты. Вряд ли такое в жизни будет. Но очень бы хотелось со всеми встретиться и всех лично поблагодарить. Да, может быть, мой канал не такой уж и познавательный, но в своих роликах я показываю, как я простой парень в обычных простых условиях, без отопления, без освещения. Как мне некоторые пишут, что у меня здесь и отопление, и освещение, что я лгу, что в обычных условиях такое не можно, в обычных условиях такое не вырастает. Не знаю, я в принципе стараюсь ничего не скрывать. И также стараюсь быть веселым на камеру и позитивным, потому что у меня такое настроение всегда. Вы знаете, мои дорогие зрители, наступила зима, и делать же нечего на огороде. Я пытаюсь найти на ютубе какой-нибудь веселенький канал о деревне, о сельской жизни, о теплицах. И, в принципе, мне ничего не попадается. Если что-то попадается, то люди ведут себя очень серьезно, очень правильно, как бы сказать, даже не улыбаются, когда снимают. Ну, мне такое как бы скучно. Поэтому я ищу что-нибудь веселенькое. Если, кстати, у вас есть возможность, и вы можете мне посоветовать какие-нибудь веселые каналы,
Буду очень признателен. Напишите, пожалуйста, в комментарии, посоветуйте мне, может быть, у вас есть любимые каналы на YouTube. Буду ждать ответ от вас. Сейчас я заканчиваю нарезать салат и будем идти и делать ремонт в спальне. Не переключайтесь. Как я уже и сказал в начале ролика, что мы будем делать ремонт. Это, конечно же, не формат нашего канала, но это часть нашей жизни. И мы хотим показать, чем мы занимаемся, кроме того, что выращиваем и продаем на рынке. Скоро Новый год, и мы решили преобразить нашу комнату, освежить, сделать что-то новенькое. В общем, мы сейчас познакомим вас с нашей спальней. В этом ролике, конечно же, полностью мы не покажем, как мы все сделали. Но начало и какую-то часть того, что мы сделаем, я думаю, в этом ролике вы увидите. Итак, обзор нашей комнаты. Комната, в которой мы будем делать ремонт, размерами 5 на 4. То есть 20 квадратов. Сейчас мы покажем, какие у нас были обои до этого и что с ними случилось. Вот такие у нас были старые обои. А вот такое творчество у нас. Это наш ребенок. Виктория все рисует. Это она рисовала еще, когда была маленькая. Сейчас уже побольше, у нее намного лучше получается. Ну, надеюсь, она теперь на стенах уже рисовать не будет. Она же уже взрослая. И теперь мы хотим все это убрать. Ну что, поехали? Начинаем ремонт? Да. Так, прошло 2 часа работы. Смотрите, половину комнаты мы ободрали обои. Это, обои, в принципе, отдирались нормально, но нам еще нужно было снять плинтуса, нам нужно было снять обналичники с дверей, а также подвигать шкафы, кровати, комоды. Смотрите, когда мы обрывали обои, у нас немножко и поотдиралась шпаклевка. Поэтому я начал шпаклевать стены, где отошла шпаклевка. Я решил, что пока пол комнаты будет сохнуть, потом мы отдерем остальные полкомнаты и остальные полкомнаты зашпаклюю. Это я делаю в целях экономии времени. Как-то так. Да, кстати, что я хотел сказать. По первой специальности я штукатур, плиточник, облицовщик. Мы, конечно же, шпаклевание не проходили. И когда я шпаклюю, мне не очень нравится, если честно. Я уже такая. Доремонтировались.
Ну вот, как вы видите, стены у нас уже все голые, ободранные. Кстати, я все уже пошпаклевал. Смотрите, а за окном уже день подходит к концу. Сейчас мы пойдем попьем чайку. Надеюсь, шпаклевка как раз подсохнет. И мы будем убирать. И, наверное, попробуем что-нибудь поклеить сегодня, да? Или нет? Будем пробовать? Вот такой у нас творческий беспорядок. И это все нужно сейчас убрать. Бордель развели. Как говорит один ютубер, сейчас будет уборка конюшень. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call Ужас, как мы устали. А это только подготовка к ремонту. Целый день делали одну комнату. Правда, уже сейчас пошла чистовая. Я уже позаметал. Сейчас буду мыть пол. У нас есть вот такая швабра. Такая прикольненькая. Ну вот, в спальне я помыл полы. Наша спальня чиста уже. Я, конечно же, планировал сегодня закончить поклейку обоев. Думал, что за целый день у меня получится сделать ремонт. Но моя помощница поранила руку. И вот теперь я не знаю, успею сегодня с Иночкой поклеить обои или нет. Но еще целая ночь впереди. Может быть, нам что-то удастся сделать. Иночка уже не помощник. Иночка говорит, что уже не помощник. Устал я, конечно, присел, сейчас отдохну и пойду дальше работать. От вас лайк, а от нас работа. Друзья, первая обоина или первый лист обоев мы приклеили. Правда, не снимали, как мы это делали, но уже готово. Самое тяжелое это начать, честное слово. Их, наверное, даже не видно, да? Дорогие зрители, забыл одно. Показать, какие мы будем клеить обои, какой фирмы. Первые обои у нас будут вот такой фирмы. Какой-то, не знаю. Вот. В общем, камера телефона не передает, какой здесь рисунок. Перламутровый. А вторые вот такие. Они уже идут вот с рисунком, уже камера телефона передает. Итак, 8:30 вечера. На эту стену мы приклеили первый лист обоев. Вот такая расцветка. Ту сторону и не видно. Не знаю, может быть днем, конечно же, увидим. Но при свете ламп ничего не видно. И камера телефона вот сливается, тоже ничего не видно. Дорогие зрители, смотрите, что у нас уже вырисовывается. Да. Как говорит Иночка, уже почти готовый ремонт. В общем, примерно половину мы сделали. 2 стены. Завтра, да, Иночка говорит, будет финиш. Потому что сейчас, смотрите,
Уже 23:07. Ну а сейчас перед сном хочу помыть вот плинтуса и прикрутить на 2 стеночки, потому что нам нужно отодвинуть шифонер, убрать с прохода. Дорогие зрители, я думаю, вы уже догадались, что нам так и не удалось доделать ремонт в нашей спальне. И это уже не следующий день, это уже следующий день, вечер. Мы готовимся на рынок. Вчера мы целый день занимались тем, что готовили корейскую морковку на выходные дни. Сегодня, соответственно, мы были на рынке. С рынка приехали и опять готовимся к рынку. Так что вот такие у нас дела. В наших планах было хотя бы одну стенку поклеить обоев. Но потом как-то оно все так быстро пошло, и мы начали клеить одну, вторую стенку. И потом у нас закончились силы. Я, конечно же, расстроился, но ничего, что не делается, все делается к лучшему. И ремонт закончился на том, что мы сделали только пол комнаты. Так что следующие полкомнаты, наверное, доделаем на следующей неделе. Главное успеть до Нового года. Потому что в новом году у нас будет работы еще больше. Надеюсь, этот ролик был не сильно длинным, не сильно нудным. Ну а вы напишите в комментариях, как вам наш ремонт. Не забудьте написать ваш любимый YouTube канал какой. Может быть, и я посмотрю еще. Так что пишите, не стесняйтесь, жду от вас ответа. Ну а на этом я, наверное, буду прощаться с вами, заканчивать данный ролик. Напоследок пожелаю вам крепкого здоровья, хорошего настроения. Ну и если есть у вас возможность, поддержите меня, поставьте лайк. Если хотите, подпишитесь на мой YouTube канал. Ну и до скорой встречи. Всем пока.